Пипец, офигеть. Да. Его машина, он с места ДТП. Скрылся, то есть? Ах ты, нихера себе! Что это влияет? Блять, смотри, его тоже повело. Ушел. Службы столичного главка. Он добавил, что сейчас молодые люди дают показания участковому уполномоченному. 까지 밀리고 있는데 홍주부터를 지나자마자 출구부에서 2차로가 막혀 있습니다. Целка ебучая, клитор пропердольный, ебаните ее, ебать! Охуеть! Долбоёб, что ли, блядь? В общем, как всегда, распашник работаешь. Ух, ёб, ты видела? Да ты чё останавливаешься? Охренеть! Россиянки Регина Рахимова и Елена Муратова в соревнованиях по модулу в рамках магазинов Электросила каждый получит открытку со скидкой на аксессуары Logitech. Мы доставим в любую точку страны. Ёб твою мать! Как бы ни кидала, Блять, ёб твою мать! Ох, ударились. Хорошо Люда с Гришей проскочили.
О! Заебись! Опа. Вот значит, что лететь. Как всегда, распашник не работаешь. Ух, ёб, ты видела? Да ты чё останавливаешься? Охренеть. Где глушитель вставай? Короче, вы ходите... Смотри, что делает. Ой-ой-ой-ой-ой. О, мама. Прикрываю вас я. Бригада. Они ходят и говорят, они начинают. Есть, да. Твою мать! А мне
помилуй. Что такое? Ух ты, блядь! Ни хрена себе, блядь! Ебать ту Люсю, сука, я эту... Ебать копать, Пидорас, блядь. На, бля! Стоит, а то, ведь понимаете, что происходит? Ведь в результате виновата как бы главная власть, которая вообще к этому никакого отношения. Ну иди в сторону. В сторону, отойди. Среднее звено, которое насвинячив очень умело, то есть подозрительно. Знаете, если мы говорим о литературе, о детской, то я вспоминаю Америку. О! Че сам быстрее зацепился.
Ёб твою мать, скотина! Тихо, мам, не... Оба. Да ну нахуй. Все, нормально. Куда ты лезешь?